Привет, с вами я, Лина, и сегодня я хочу распаковать при вас мою новую куклу Клода Вульфа из коллекции Свит 1600. Я его вытянула из коробки, чтобы было удобнее распаковывать. Вот инструкция, она на разных языках, довольно большая. Тут как ставить куклу на подставку и рассказано о ключах, как они присоединяются к айпаду. Также вот подставку я уже достала. Вот, она обычная черная. Я думала, к нему идет расческа. Достанем платье. Вот оно на таких штучках. Такое классное платье. Теперь достанем ключ. Он на резинках. Вот такой ключ, он бирюзового цвета. Также к нему шло вот такое вот маленькое приглашение. Оно обычное, маленькое. Ожерелье драк Дракулауры на резинках. Вот оно такое, я резинку потом сниму. И закрывается. Ну и надо распаковывать самого Клауда. Сначала я отрежу вот эти штучки на голове. Прикрепление. Вот я их отрезала. Теперь резинку на туловище. Дальше вот тут руки с ногами скреплены. Ну и остались ноги. Они тут на резинках. И Клода мне принес святой Николай. У него сгинаются кисти, в отличие от Клода. Скулз аут Да. И он очень классный. Вот, у него тут очки закреплены вот такой вот штучкой. Да. Волосы залокированы. Одна сережка. И он в очках. К нему прилагался вот такой вот бирюзовый ключик, который присоединяется к айпаду. Маленькое приглашение. ожерелье, платье и вот такая вот подставка. Еще раз говорю, Клауд сам очень... Всем советую. С вами была Алина. Пока.